В общем, мы на начале, мы на старте, на финише. Я хочу так сказать, у нас есть очень Маленький что премельник, он сказал, не просрать его. Пока мы на в ритме, пока мы на волне всего этого патриотизма, на волне, пока люди нам доверяют, дают возможность такую, пока у нас есть финансы, пока у нас есть бойцы, которые э, чисто, неистово, немыслимо просто верят в свою победу и верят в, э, в, идею, в идею, в идею нации. Но пока мы это есть нам нужно это использовать для того, чтобы изменить эту страну, изменить этих людей. Революция настоящая, настоящий переворот Мышление людей, что нужно вкалывать, работать, работать очень крепко нужно, бороться за свое, до последней капли крови, до последней капли пота нужно бороться за свое. Наша земля, Киев, Луганск, Донецк, Львов, Франок, Сумы, Чернин, не знаю, там Крым, все наше, все наше, и нам нужно это бороться, ставить, устраивать. У нас есть ресурс, у нас все есть, нам нужно собраться всем, понимаешь, нам годы нам нужно. Вот. Я в это верю, я выбрал свою нишу, и я буду идти до конца вперед, знаешь, так, Поэтому... Заплаче чорно друга бо не одного козака, сира земля накрила, бо не одного козака, сира земля накрила. Так, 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 куда? До сельфу? Тут дома рыть. Перемотали? Кажут, наложи на ногу. Слава Украине! Гром слава! На выходе! Нельзя... Внимание, бля! Лево, сзади! Вы все живые, блядь. Да, все живые, короче, мы ничего не делаем. НАТО! НАТО! УКРАИНА! Если я погибну так, как они, я буду считать, что моя агниция выполнена. Прикрывай, прикрывай!